Сегодня я познакомлю вас с экскурсией речное сафари по реке Маду-Ганга. Это путешествие можно рекомендовать как обязательное к посещению. Экскурсия длится 2-3 часа. Стоимость $15-20. На Шри-Ланке нужно торговаться. Заплатив за экскурсию, вы получаете 2 бутылочки воды на человека. Небольшая река Маду-Ганга пересекает юго-западную часть Шри-Ланки и впадает в Индийский океан как раз в районе города Балапития, образуя просторные водные угодья Мадаганга, которые еще называют озером Мадаганга. Получается, что город Балапития омывается с одной стороны океаном, а с другой озером. Этот ланкиец встречает, наверное, все лодки по дороге к озеру. Он предлагает поиграться с маленькой обезьянкой за небольшое вознаграждение. Озеро Мадаганга является ценнейшим островком экосистемы Шри-Ланка и является вторым по величине водно-болотным угодьем острова. Здесь много мангровых зарослей, большое разнообразие растений, а также животных и птиц. Мангровые леса обеспечивают защиту большому количеству водных видов птиц, животных и растений. На озере есть много островков. Некоторые острова обитаемы и на них живут местные жители. Эти земли были объявлены угодьями с международным значением и внесены в Рамсарскую конвенцию. А с 2006 года эта территория стала еще и национальным заповедником. Нетронутая дикая природа здесь живет своей жизнью. Круиз на моторной лодке – лучший способ исследовать природные богатства Маду-Ганги. Мы начинаем плыть по реке, которая через некоторое время становится очень широкой. По пути к острову мы проезжаем мимо креветочных ферм, где выращивают креветки джамбо. А вот эти ребята собирают песок с дна реки. На этом тоже зарабатывают. Сейчас мы проплываем по туннелю из мангровых зарослей. Вот, видите крокодила, да? Ну да, вы что, не знали? Конечно. Конечно. Крокодил есть. Из меня есть. Думали встретить здесь крокодила, но, увы, его здесь не было. Проплывая здесь, испытываешь какое-то блаженство и расслабление. Через некоторое время стало сильно печь солнце, и мы попросили нашего лодочника натянуть тент, что он с легкостью и сделал. Это мы приплыли на остров, где растет корица.
Наш капитан предупредил, что выходить нужно по одному, сразу всем не подниматься, иначе лодка может перевернуться. Когда натянут тент, выбраться из лодки не так уж и просто. Это везде растет корица. Здесь на острове живет местная семья, которая и занимается ее выращиванием. Условия проживания здесь реально суровые. Дом построен из глины, электричества нет, никаких удобств тоже. Зарабатывают они, судя по всему, больше не на производстве корицы, а на туристах. Они устраивают импровизированные шоу, показывают весь процесс по изготовлению готовой корицы. Да, для удобрения уходит. Сначала очищают верхний слой коры, который используется как удобрение, потом срезают следующий твердый слой коры и скручивают в трубочки. Оставшиеся ветки тоже не пропадают, их используют на дрова. Кору просушивают 2-3 дня до приобретения коричневого цвета. Используется она как специя. Также эта кора очень помогает во время отравлений. Нужно взять кусочек коры и просто пожевать. А для выпечки ее перемалывают в порошок, который мы так привыкли покупать в магазинах. Единственное отличие, она здесь намного ароматнее. Еще нам показали, как можно изготовить покрытие для крыш домов из пальмовых веток. Такие крыши могут служить 2-2,5 года. Вот такая красота получилась. Также нам показали, как можно свить очень прочную веревку из кокосовых волокон. Из этих веревок плетут рыболовные сети, канаты. Еще кокосовые волокна используются как наполнитель для матрасов и подушек. Здесь нам предложили купить корицу. Цены на острове повыше, чем в местных магазинах. Ну что сделаешь, ручная работа. Также можно приобрести эфирное масло из корицы, которое используют, когда болят зубы и болит голова. Кстати, корица давно ценится не только как ароматная пряность, но и широко применяется в народной медицине и аюрведе благодаря своим целебным свойствам. Хотя по значимости для хозяйства кокос находится на 3-м месте после чая и каучука, но для каждого шри-ланкийца он занимает особое место. Можно сказать, что кокос для шри-ланкийца это как хлеб для нас. На острове существуют сотни, если не тысячи способов применения кокоса. А самое интересное, что эта индустрия практически безотходная. В хозяйстве используется и скорлупа ореха, и койра, и мякоть, и кокосовый сок.
В общем, кокос это одновременно еда, питье, ценная пищевая добавка и даже хобби. Теперь у нас следующая остановка. Это ферма, где разводят рыбу для пилинга. Здесь понтоны сделаны из бочек и деревянного настила, внутри которых есть несколько заводей. В заводях рыба самых разных размеров. Нужно садиться на деревянные дорожки, опускать в них ноги. Чем меньше размер рыбы, тем лучше они справляются со своей задачей. Всем дают чашки с кормом для рыб, для их прикормки. Стоит только бросить корм в воду, как вода будто оживает от плескания такого количества рыбок. Ощущений и впечатлений всем хватило. Все это удовольствие стоит 300 рупий. На ферме есть вот такая избушка для персонала, крыша которой покрыта как раз теми плетеными пальмовыми ветками. Заводим мотор и плывем дальше. В путеводителях сказано, что в реке и на ее берегах водится довольно много разнообразной живности. Вараны, мелкие виды обезьян, небольшие крокодилы. Из птиц можно встретить королевского рыболова и цаплю. Гораздо реже можно увидеть большую пепельную сову. Но только учтите, что рептилий и животных можно здесь и не встретить, как в нашем случае. По пути часто встречаются специальные заводи и приспособления для ловли рыб. Вдоль берега на реке стоят ларечки с фруктами и напитками. При желании можно подплыть и что-нибудь себе приобрести. Это водно-болотное угодье является одним из самых посещаемых природных достопримечательностей юго-западного побережья Шри-Ланки. Поэтому помимо нас здесь было много других туристов на лодках. Проплывая, все друг друга радостно приветствовали. На реке есть много мостиков, под которыми нужно было проплывать.
Ночное сафари Мадуганга – это необыкновенная прогулка по живописнейшим местам Шри-Ланки. Она оставит у вас массу новых ощущений и приятных впечатлений, которых порой так не хватает в нашей повседневной жизни. На этом наша экскурсия подошла к концу. Кстати, на выходе есть ресторан с морепродуктами. Тем, кто успел проголодаться, здесь же можно и перекусить. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал Smart Travel. Вас ждет еще много интересных видеообзоров. Спасибо вам за внимание и до скорых встреч!